Вирішальний тайбрейк, это и брейк, мини-турнир за подвышение в сетке. смагань. Все в но и ну, тут готовится так Інтересні вот. Интересные розыгрыши, конкурсы. Детский турнир в теннис-холл, академичный. Организаторам хватает тут работы. И подсчеты, организация, 15 участников змагань, девочки мальчики одночасно в одном турнире. Тут много всего. Вот, например, Ривная кількость взятых геймов, пропущенных. Тут смотри, какой розыгрыш. Вот пожалуйста. Не пропущенных, а проигранных. И... Ну и тут батьки, родители также все переживают, конечно. Ах, не вытягивает Ксюша от задней линии. И Данила Сопов. Данила Сопов в игре мини-турнир, но правда с девочками, но зато он небольшого роста и, возможно, чуть младше. Возможно. Тут я не впевнен, но да. для развития и участия девочек также неплохо, в любом случае проигравших нема. Ну и здесь у нас будет что-то интересное. Что пока сам не знаю. Вот буду вместе с вами разбираться так. Дуже и Это будет уже следующее включение. И также арбитры и организаторы разбираются с дальнейшей сеткой в Обожаемого всем радного дня. До следующего включения.